Никогда ни в коем случае не оставляйте эту дверцу открытую. Вот 99% людей оставляют ее открытой. Даже если вы вот так вот откроете ее после стирки, все, проблема решена. Я 55 лет работаю мастером стиральных машинок и знаю, о чем я говорю. Работаю в ремонте уже сертифицированном. Так вот, когда я приезжаю на ремонты, то все время спрашиваю, вот эта вот дверка у вас открыта? Ну и почти все отвечают, да, открыта. Я говорю, ну понятно, почему у вас там плесень, почему у вас неприятный запах в машинке. Это все как бы, да, видите, барабан чистый, но проблемы у всех одинаковые, как сейчас вот я на выезд выехал. Что нужно делать? Самое главное, вот после стирки, открыть вот этот вот как раз отсек. Видите, здесь как установили какие-то ребята, интересно. Вот этот отсек главное. Вот сюда кладете не больше столовой ложки всяких препаратов, типа там стиральный порошок, увлажнитель для белья. А вот эту дверку обязательно всегда закрывайте. Как только вы ее закроете, то проблем никаких не будет. Не будут засоряться всякие ваши там детали, ржаветь, треться друг об друга, потому что вся влага будет уходить через вот этот вот отсек. И тогда ваша стиралка проживет больше, чем 10 лет, и никакой сервис вам не нужен. Сохраняйте этот лайфхак и делитесь со своими мамами, знакомыми, подругами, теми, кто вообще стирает. У меня самые полезные лайфхаки.